очень счастливы в этот вечер проводить с вами время вместе и рассуждать на тему материнства. Перед величью твоей исхиляемость, дякуем, что в твоем неимоверном плане есть Благословен тот дом, где в каждом чистом сердце Слово Святое Ще материнство розглядалося як головне згадувати. І коли е, Олена на початку сказала, що спілкуючись за чаєм, ми проговорили, що цінного ми хотіли взяти від або взяли від своєї мами, або запам'ятали, або хотіли передати у покоління. Е, я задумалась, мені було важко, тому що е, я була дуже допитливою дитиною і від своєї мами, перше за все, хотілось би взяти терпіння і мудрості. Не Хотела спросить а получали ли вы в наследство что-то своих матерей? Лаида, ее имя означает благоприятное, желанное, лучезарное. Мы знаем, что она еврейка. Она искренне любила Бога, она мать Евники, бабушка Тимофея. Как же они могут поверить, уверовать, если они не услышат? Поэтому нужно говорить, вера приходит к людям, если они его слышат. Слышат слово о Библии, слышат слово из Библии. Это не просто древний текст, текст но руководство для жизни. Колы. Она не мешала, что бы мы ни говорили, мы жили разом, в двухкомнатной комнате. Э -э вот, иди в Она это и в гостеприимстве, и в том, как она э заботится. Знаете, вы так посвященно, преданно. Спасибо тебе большое, что это ценный... для. у <реклама> <реклама> тебя

и мать знает вот эту Божью любовь, она передает детям, и вот это самая большая цель, самая замечательная, и самая лучшая, потому что у нее очень много добрых качеств, которые бы э, я бы хотела у себя видеть. Но э, заметила за собой одно такое э, доброе что-то. Доброе. То, чему я научилась от мамы, это... И, кстати, это даже дети мне сказали, и дети общаются с молодежью, и вот мне говорят, Лина, вот ты вот хочешь всех накормить? от всех нас. Представляешь, сколько у тебя сегодня гостей, и тебе не надо было готовить. Лучший день рождения в жизни. Небольшой вкусный подарок. Видите, нам ни с кем не делись за тепло и как прекрасный цветок и кожа. Надеваю всем всем Спасибо за поздравления и мне очень приятно, что у нас в церкви такие общения, на которые не жалко выделить даже два часа или три часа времени в свой день рождения. Видите, у вас какая-то проблема в жизни, да, и ты говоришь, мне нужно решить, тут хоп, свои 70 людей пришло и говорит, мы готовы, давай, скажите, этому пораду, да? Поэтому сегодня у нас есть уникальный шанс, и в эту коробочку коробочку за запитания. Мальчиков — это вырастить их живыми до 18 лет. И Бог в этом Бальша помощь, тому що если бы не довірятися Богу, то я не знаю, як как би бы я. Я робила Андрія 20 минут 10-ї -е ранку. І коли заїхав, ну тоді не було в телефоні, так, як все він заїхав і йому внизу сказали, що у вас син родился, ми не знали, хто ще буде. І потім він приїхав до мене і я кажу, ну пишу ему записку. Я... Може, якось говорить, я вже назвав. Я кажу, я, Андрій. Я кажу, може, ні-ні-ні, вже всього. Кожен <риклад> із Філадельфії вирішили послужити для нас і купили для кожної з нас вот такі чудні палетинчики. Не було від мене в цьому світі. Господи, дуже дякую тобі за можливість, яку ти нам дарував цей вечір. за ту тишину, яка была, Господи, над нами, под твоими крылами, Господи, чтобы мы могли радоваться тому, что мы мамы, Господи. Дорогие сестры, церкви радостная весть. Мы очень благодарны вам за ваши добрые, искренние, щедрые сердца, за то, что вы нам дали эти подарочки. Мы сердечно благодарим.